привет, друзья! С вами я, так сказать, Зуна. Это программа Леговик. И сегодня у меня на день рождения вчера. Да, вчера мне подарили фантазию. И сегодня по мне подарил мой друг. Это Лего Техник. Э, он от 7 до 14 лет. И артикул вот 42029. И вот такой вот набор. Вот такая вот даже чтобы не забыть. Как писал. Так, и еще ей купить набор. 42027. Вот это вот. Там будет вот такая вот крутая тачка получится вот такая вот крутая точка. и даже есть сайт lego точка com техник это сайт чтобы собрать такую машинку из интернета lego точка техник давайте перейдем к самому обзору и коробка замерзла перейдем к инструкции инструкция здесь одна да. вот такая вот инструкция логотипы, артикул и конце так, так, ну тут как всегда мальчик купил набор лего потом не знает как собрать потом собрал и играет точно а, ну вот так купил набор, не знает как собрать Понял, как собирать и разложить детальки по кучкам и на иначе собирать так теперь странички вот такой вот начинаются такого механизма вообще не было Там. посмотрим что Забо окончено у нас в номер 3 и заканчивается на нас номер 3 дальше идет рекламка, что можно опять собрать такое, такую точку, и перечень детали этого набора. А тут рекламка всех, я скажу, нерганимационных машин. Может я не так сказала, нергационных, но я не помню так. И сзади рекламка. Выиграй набор. Лего и вот и Ну, собственно, он тоже уже И переходим к обзору. И хочу сказать, что в были наклеечки. Было 10 наклеек. Вот, я покажу вам. Ни одного принта не было. Так, вот такая машинка. Она очень и очень крутая. Там, там, там будет такая меганиционная штучку, там было вырезано лего. Вот, короче, там было. Так. вот такая там шинка. Так, тут что? Так немножко двигается сиденье. Вот. Крутится руль. Сейчас даже покажу детальку руля. Вот. Такой вот рульчик. Это обычный из обычных деталек который у нас у всех есть. Но у меня еще были такого не было. Так, и еще сам руль крутится и вертится. Поднимается. Ну и поднимается и, соответственно, опускается. Ну, вот такая наклеечка. У меня она клинки. Так. Тут вот такое вот -то все. Пускаем. Плюсы резиновые вот наклейки. Где еще? Вот наклейка. Точно такая же. Здесь. Потом у нас сам неоргационный аппарат клеивается наклеечка. Вот. Вот она. Потом. Тут по бокам еще наклейки. Вот. Вот. Тут еще две разных наклейки. Вот раз, а теперь покажу ее на мере комбинационности и чтобы было как лучше я отодвину компьютер на максимум так. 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 опа а, да, наверное о-хо-хо-хо-хо сейчас я... О, О, супер Как, кстати, забыл где маме купил этот набор. Он его купил, он ходит в то же место. Это... Ой. Ой, не Тут Написано... Тут написано ТБ это техничная студия Вонхинок. И... Вместе ходим в Вонхинок. Так что подпись, так что ходить туда. Или что? Вот такой логотипчик у них.

И погнали. Вот. Завтра выйдет еще один обзорчик, который очень очень прикольного набора Давай, я еще хочу сказать, мне на холодильник подарили такую машинку на пути вот так. мало третьего. Вот такая машинка. Тут это, когда нажимаем на пульте любую кнопку, например, так, нажимаем на любую кнопку, то свечи ставим. И а тут. А тут светится файл. Вот. <свист> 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 и на этом все, всем пока с вами был я. Так ставьте лайки и, и подписывайтесь на пока. Бум пока, пока. Пока.